Відразу попрошу наших глядачів поставити лайк цьому відео. Це прекрасний приліт, напевно, найефектніший за останній час. Пане Романе, в Донецьку в результаті прильоту в окупованому цьому місці, повністю зруйнована будівля Донбаспроекту, де базувалися окупанти. Де воно знаходиться? Що це за Донбас проект? Ну і ще раз нагадаю нашим глядачам, бо, будь ласка, обов'язково лайкайте, коментуйте і підписуйтесь. Это соединение выход полиграфической и улицы полиграфической на Киевский проспект. Это направ, общее направление из центра города в сторону аэропорта. То есть выход уже из города в сторону аэропорта. И дальше дорога идет на Пески, и дальше на Покровск и на Днепр. То есть выход из города, там находится несколько полиграф комбинатов, в Донбасс проект, в том числе основной, это полиграф комбинат. Почему улица полиграфическая называется? Потому россияне там себе устроили такой серьезный штаб по управлению боевыми действиями. Это же как раз выход из Донецка, я уже сказал, в сторону Песок. И этот, этот командный пункт, можно так сказать, естественно, срисовали наши партизаны, которые в Донецке с 2014 -го года э, и даже после э, приказа не стрелять в 20-м, 19-м, 20 годах, прекратить сопротивление в Донецке, они, э, некоторые вообще вышли из вооруженных сил Украины и продолжили выполнять боевые задачи, уже не подчиняясь приказам внутри ВСУ. Э, было тогда пошествие такое в 19-20 году, э, посмотреть в глаза, прекратить стрелять и, тогда, и так далее и тому подобное. Так вот, партизанские отряды вернулись некоторые обратно и выполняют боевую задачу, причем управляя процессами наведения до разведки до разведки корректировки огня подтверждения на наведения ракет. Сейчас в Донецке очень много российских войск, они создали такую серьезную группировку в районе Донецка. Задача потом выйти, ну, они планируют себе прорвать фронт и выйти на оперативный простор. Так вот, Донецкая группировка, там, десятки тысяч россиян, они сейчас расселены по городу Донецку. Я думаю, в ближайшее время вот таких ударов будет очень много. Дело в том, что они забазировались. Донецк сам по себе город, он технологический, металлур, металлургические комбинаты, шахты, прокатные станы, то есть там много чего есть, промышленные, практически весь Донецк это промзона, большая промышленная зона, и россияне туда сейчас затекли, десятки тысяч россиян, потому в ближайшее время, я так понимаю, как только зайдет в достаточном количестве вот такие хаймерсы, это скорее всего удар хаймерсом, высокоточный удар, мы это видели прекрасно, там КВО, метры, естественно, десятки трупов, россиян. В чем это командный состав? То есть это как раз штабные, штабные мероприятия. Там еще раз десятки этих таких групп, десятки командных пунктов по всему Донецку, расположение личного состава. Все их знают наши, наша разведка наше партизанское движение и путь в ближайшее время готовится. Но они уже поняли после этого удара Вчера они уже поняли, что сейчас начнет начнем начнем работать по военным объектам. Да? По Криму, як і обіцяли була важка ніч для окупантів на 30 травня суть тому що була я так розумію спроба атаки керченського мосту тому що за повідомленням тамтешньої окупаційної влади є влучання і також є пошкодження серйозні в двох паромах біля керченського мосту це є власне автомобільні і залізничні пароми Это была, скорее всего, масштабная атака по Крыму. Она включала в себя работу и без экипажных катеров, беспилотников, баллистических ракет. Основная все-таки цель была, наверное, не Керченский мост, а переправа. Дело в том, что там есть паромные переправы. Мне несколько раз говорили, там три моста, если так смотреть, в Тамании, в Крым. Три, то есть железнодорожный, автомобильный и паромная переправа. Причем именно паромная переправа сейчас максимально используется войсками российскими. Ее надо давным-давно было уничтожить. Там два дебаркадера со стороны Тамани, со стороны э, Керчи, несколько паромов. Причем по повредить паромы намного проще, чем, допустим, уничтожить инфраструктуру самой переправы. А паромов у россиян нет, никто им их уже не продаст. То есть уничтожить паромы и у россиян будут очень большие проблемы по пересечению, по крайней мере, Керченского, э, Керченской протоки. Но начинать эти действия нужно и подход к Кеченскому уничтожения ПВО противника, то есть место расположения зенитно-ракетных комплексов. Именно для этого, скорее всего, и используются атакамсы, и использовались атакамсы. Потому россияне пока будут молчать в тряпочку, пока наши, то есть наши наша розетка не подтвердит не подтвердит поражение. Вот исходя из последовательности задач, сначала ПВО уничтожается. Потому я думаю, в ближайшее время мы услышим еще об каком-нибудь С300 или С400, который который был уничтожен атакамсами. После уничтожения ПВО или вывода из строя большей части ПВО на мост будут заходить ракеты. Не атакамсы, но ну не только атакамсы. Скорее всего, ракеты типа Storm Shadow и Scalp. Там до полутоны боеприпасов. Один атакамс это 225 килограмм боевой части. А в Storm Shadow и Scalp до полутоны 450-480. То есть оптимально как раз крылатыми ракетами Керченский мост поражать. А вот баллистическими ракетами, о которых сегодня россияне говорят, что не сбили. На Дозовським морем, Да, дійсно, якщо запускати кам, все оптимально, якраз з Запорозького фронту, то є з якоїсь точки від Орехова там до Гуляйполя, запускать по Терченському мосту, але по ПВО. Потому я думаю, услушаємо, що АБС 400 російських повіждень. Ну і тим паче, ми з вами, пане Романе, за останні тижні неодноразово проговорювали, як прицільно наші оборонці били по С-300 АС-400 в Джанкої і в інших містах. До речі, ми потім наслідки показували. Також пане Романе, джерела гур повідомляють наступне, що цієї ночі застосовували вже легендарні Магура в на наші надводні безпілотні дрони. І, власне, є, начебто, влучання в Катере Чорноморського флоту. Один уничтожений, підтвердження вже є унічтоженні Тунца, це проект 701. Таких катеров несколько уже магура-гуровцы уничтожили в течение двух лет. Да, вот эти, эти катера береговой охраны, как угодно их можно называть, но они довольно-таки опасны, особенно для тех же беспилотных экипажных катеров, то есть БЭКов. Оптимальный вариант как раз на море уничтожить сначала вот эти сторожевые катера, а потом уже такими серьезными волнами без экипажных катеров двигаться в сторону тех же мостовного российского э, или э, бух э, Черно, черноморского черноморского побережья российских там где базируется российский черноморский флот поэтому э, тоже постепенный подход это уже видно системная задача то есть уничтожение сначала охотников э, это быстроходный катер э, быстроходный катер который в принципе может бороться с э, бэками перехватывать, уничтожать, как и вертолет в том числе. То есть для бэков две проблемы, когда идут, идет переход там, в сотни километров. Вот эти, вот эти сторожевые катера и вертушки российские. Против вертушек гуровцы сейчас используют ракету Р-73, это те с тепловой головкой самонаведения. Ну а против катеров сам по себе уже БЭК является ударной, ударной головкой. То есть там это килограмм взрывчатки, который этот катер отправляет на дно. Ну, есть информация о том, что два катера было атаковано, но как минимум один катер потоплен, то есть уничтожен. Пане Романе, от до речі, вже офіційно морські дрони головного управління розвідки знищили одразу два катери Російської Федерації в окупованому Криму, Євпаторії, РЄвпаторського регіону. От з'явилася інформація, поки ми з вами говорили. Офіційно два катери про те, що і ви казали, що можливо два катери. А, нагадаю, нашим ми продовжуємо збір на комплекс нічного бачення. Ось qr код для артилерістів 45-ї. Давайте допоможемо. Закриємо цей збір, аби хлопці, наші оборонці та дівчата могли 24 на бачити. І головне ліквідовувати кожного окупанта, який приходить на нашу землю, ну або ж відповідно установки, які вони сюди тягнуть, або вужку техніку. Пане Романе, я вам дякую за це зведення. Нашим глядачам нагадаю сьогодні 30 травня. Четвер, обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться нашим воєнним зведенням.